В селе Лозовой открыли уличную детскую площадку, песочницу, качели, турники и волейбольную сетку. Устанавливали месяц силами администрации и жителей села. Инициативу проявили селяне. На этом месте раньше была площадка, но ее сломали жители Лозового. Сельский бюджет практически не использовали. Кто-то из селян купил краску, кто-то цемент и песок. Поставили песочницу, качели, три турника, волейбольную сетку, чтобы старшеклассники приходили, играли. Почему здесь мы именно сделали это все? Потому что на стадионе опасно, далеко от деревни. А здесь все практически в центре села, здесь и родители рядом, и дети под присмотром, и площадка огорожена.